Всем привет! Я перехожу ко второй части блока видео под названием «Домашняя фитоаптечка», где я рассказываю, как и какие натуральные фитопрепараты принимать на случай появления тех или иных проблем со здоровьем. В этом видео вы узнаете, какие препараты аюрведы и китайской медицины я рекомендую вам всегда держать в домашней аптечке на случай экстренной помощи, как СОС-средства в случае обострения острых или хронических заболеваний, ну и вообще какие препараты могут значительно улучшить ваше самочувствие. В первой части видео были рассмотрены препараты при простудных заболеваниях. Ссылка на это видео будет в инфобоксе. А сегодня я пройдусь по фитопрепаратам, которые избавят вас от кашля и насморка. Ссылки на препараты, конечно же, будут в описании к этому видео. Вы можете их приобрести как по ссылке, так и в любом другом интернет-магазине. Итак, поехали. Первая тема у нас будет фитотерапия при насморке. И тут я подобрала 4 препарата. 2 препарата из китайской фитотерапии и 2 из аюрведической. Итак, будут рассмотрены следующие препараты. Тунцяо Би Ян Пянь, Мяолин Би Шуан, Ану Тайлам и Читрак Харитаки. Итак, первый препарат из китайской фитотерапии – это таблетки от насморка, очень популярные в Китае, называются Тунцяо Би Ян Пянь. Эти таблетки подходят при всех видах насморка. То есть, когда у вас и светлые, и жидкие, и густые, и желто-зеленые выделения из носа. То есть, препарат этот нейтральный. Таблетки эти переводятся как таблетки от ринита, восстанавливающие проходимость отверстий. Это перевод с китайского языка. Таблетки эти ликвидируют воспаление и восстанавливают проходимость отверстий, то есть носовых пазух. Препарат этот нужно принимать по 4-6 таблеток 3 раза в день. Он подходит и для лечения при простуде, так и при хронических заболеваниях, таких как гайморит, синусит, аллергический ринит, вазомоторный ринит. Но если при насморке во время простуды препарат стоит принимать 5 дней, ну, может быть, неделю, ну, может быть, чуть больше, ну, пока не закончится насморк, то при хронических заболеваниях носа нужно принимать этот препарат дольше. Следующий препарат из китайской фитотерапии – это спрей, который называется Мяолин Би Шуан. Это спрей, без которого я, в принципе, жить не могу. И это был мой первый препарат из китайской медицины, который я открыла для себя еще 8 лет назад. И тогда я даже еще не думала изучать китайскую медицину, и уж точно не думала, что я стану фитотерапевтом китайской медицины. И купила я его потому, что у меня были проблемы с носом, он был постоянно заложен, был хронический ринит, вазомоторный ринит. Я пробовала различные средства, не только западной медицины, но и нетрадиционной медицины, и так я попала на этот спрей. Я рекомендую его всем держать дома и прекратить лечиться сосудосуживающими спреями. Потому что кроме привыкания и атрофии слизистой, сосудосуживающие средства ничего не дадут. Да, конечно, это временное облегчение дыхания, но это не лечение, это просто снятие симптома. Как показывает практика, сосудосуживающие спреи способствуют привыканию, и чем больше мы ими пользуемся, тем чаще они нужны, тем больше дозировки нужны, и организм уже в какой-то момент перестает спать без сосудосуживающих спреев. Так вот, спрей Мяолин – это замена и сосудосуживающих, и антибактериальных, и гормональных спреев. При простуде его используют 5-7 дней. При каких-то хронических заболеваниях, конечно, дольше. У спрея, в отличие от спреев, которые продаются в аптеке, абсолютно натуральный состав. Он обладает и антибактериальным, и противовоспалительным действием. Используется при остром рините, хроническом рините, синусите, аллергическом рините, полинозе, атрофическом рините, сухом рините, полипах в носу,
послеоперационных кровотечениях, зуде в носу, чихании, заложенности носа, головной боли, которая вызвана простудой. Кстати, по поводу сухого ринита, тут есть особенность, потому что кому-то этот спрей сушит слизистую, а кому-то абсолютно комфортен. Поэтому имейте в виду, что если у вас сухой ринит, он может как вам и идеально подойти, и еще больше иссушить слизистую, тогда, конечно, это не ваш вариант. В комплекте к этому спрею есть пластыри. Они применяются на ночь для облегчения дыхания и расширения пазух носа. Пластыри наклеиваются на кожу в область носа, вот на вот эту область. И клеится он на чистую сухую кожу, то есть ни в коем случае мы сначала не используем ночной крем, а потом пытаемся приклеить пластырь, он никогда в жизни не приклеится. И я вам хочу сказать, что для жирной кожи он не подходит. Вот, например, у меня жирная кожа, и даже если я не наношу на ночь никакую сыворотку и крем, а наклеиваю его на чистую кожу, неувлажненную, то он меня не приклеится, он меня не будет держаться. И даже если наклеится, он все равно очень быстро отлетает, потому что вырабатывается себум, и пластырь перестает хорошо держаться. Но у кого кожа нормальной жирности или сухая, попробуйте использовать этот пластырь в тандеме с этим спреем, он даст очень классный эффект. И, кстати, этот пластырь применяется и при храпе из-за заложенности носа, так что попробуйте наклеить этот пластырь своему мужу, если у него есть такая проблема. Следующие препараты, которые помогают при насморке, это уже из аюрведической, то есть индийской медицины, это масло Ану Тайлам, это масло очень популярное. Это кунжутное масло с лекарственными травами, которое помогает при насморке. Я не очень рекомендую это масло при острых проблемах с носом, но для лечения хронических заболеваний, хронического ринита, гайморита, синусита он очень даже хорошо подойдет, потому что все-таки масло это действует не быстро. У меня, например, действие было, наверное, только месяца через 2 регулярного его применения. Закапывать это масло нужно по 2, 3, 5 капель в каждую ноздрю, можно несколько раз в день, 2-3 раза в день. И желательно это масло подогреть, чтобы оно было чуть выше комнатной температуры. Почему? Потому что так масло становится более жидким, и оно глубже проникает в носовые пазухи, легче распределяется. Также очень важно закапывать масло в горизонтальном положении, то есть лежать. И после того, как вы закапали масло, нужно полежать еще 10-15 минут, чтобы масло распределилось. Очень хорошо это масло подходит при сухом рините, потому что оно прекрасно увлажняет и питает слизистую. Либо если вы находитесь в сухом климате, и вы чувствуете, как начинает сушиться слизистая, вот тогда это масло очень хорошо подойдет. При хроническом рините, конечно же, как я уже сказала, нужно использовать минимум 2 месяца, можно и 3, и 4, и полгода. Если масло у вас немножко жжет, когда вы его закапали, немножко печет, это нормально. Конечно, не должно быть сильного жжения. Должно немножко попечь и пройти. Реакция на это масло очень у всех разная. Вот сколько я спрашиваю людей, у всех по-разному реагирует организм на это масло. У кого-то вообще может быть никакой реакции, никакого жжения. У кого-то наоборот очень жжет. У кого-то может через 2-3 месяца только произойти какой-то эффект. То есть я реально только через 2-3 месяца стала реально чувствовать, что я могу дышать без сосудосуживающих спреев, без каких-либо других спреев. У кого-то это масло действует гораздо быстрее. У кого-то происходит сразу отхождение слизи. И бывает такое, что когда вы закапали это масло, вы встаете через 10 минут, и из вас начинает течь гной, слизь. У меня, например, такого не было, но я знаю, что есть такие случаи.
Поэтому масло очень специфическое по своему действию. У всех оно действует по-разному, но это никак не отменяет его высокую эффективность. В аюрведе это масло номер 1 от всех проблем с носом. И последнее, 4-е средство, которое помогает от насморка, это аюрведический джем, который называется читрак харитаки. Джем этот на основе лекарственных трав и специй. И если вы слышите слово специи, значит, вы понимаете, что этот препарат острый. Я бы тут сказала не просто острый, а очень острый, поэтому подходит далеко не всем. И если вы его принимаете от насморка, то имейте в виду, что принимать его можно только тогда, когда у вас жидкий, светлый и прозрачные выделения из носа, которые говорят о том, что насморк у вас холодный. Если у вас выделения густые, желтые, желто-зеленые, это говорит о жаре. Если вы жар будете лечить жарким, горячим препаратом, то насморк у вас только усугубится. Поэтому категорически этого делать нельзя. Холодные насморки мы лечим горячими препаратами, горячие насморки холодными препаратами. Джем этот очень специфический по своему вкусу, так же, как и в принципе все аюрведические джемы. Что тут еще интересного может быть? Если у вас очень чувствительная поджелудочная, чувствительный желудок и в принципе чувствительный желудочно-кишечный тракт, то очень аккуратненько его используйте. Сначала начинайте с 1/4 чайной ложки и доводите максимум до 1/2 чайной ложки 2 раза в день. И принимайте этот джем сразу после еды, например, после завтрака и после обеда. Ни в коем случае не увеличивайте дозировку до 1 чайной ложки 3 раза в день, например, потому что это много. Препарат этот очень горячий. И может произойти такое, что одно мы лечим, другое калечим. Зачем нам это надо? И учитывая, что все-таки это растительный препарат, так же, как и все растительные формулы, принимать его нужно долго. Поэтому имейте в виду, препарат действует не сразу, через месяц, через 2 регулярного приема вы можете увидеть результат. И вот когда вам вообще уже ничего не помогает справиться с насморком, с заложенностью носа в этой жизни, когда вы перепробовали все на свете, вот попробуйте этот джем, очень аккуратненько вводите его в свою жизнь, как я сказала, он некомфортен для желудка и поджелудочной, но оно того стоит. Поверьте, через 2 месяца регулярного приема вы увидите результат. Я не знаю, как это происходит, но это реально какое-то чудо. Если вы еще будете сочетать с маслом Ану Тайлам, вы перетерпите, подождете, регулярно будете принимать, вот реально происходят какие-то чудеса, вы начинаете дышать. Но если у вас есть какие-то проблемы с поджелудочной железой и желудком, либо не принимайте, либо очень аккуратно, я еще раз подчеркиваю, он некомфортен для пищеварения. Кстати, он предназначен не только для лечения насморка, но и вообще для лор-заболеваний. Он помогает при туберкулезе, астме, бронхите, кашле, пневмонии. Но мы имеем в виду, да, что выделения должны быть жидкие и прозрачные. То есть если вы кашляете, то мокрота не должна быть густая и желтая. Также, поскольку он острый, он помогает при глистной инвазии, при потере аппетита, вздутии живота и метеоризме. И еще дам вам совет, если вы хотите скомпенсировать этот острый вкус, то можно запивать этот джем молоком. Если вы пьете коровье молоко, можно коровьим, если нет, то можно овсяным или кокосовым, потому что молоко имеет прохладные свойства, и молоко будет компенсировать этот острый горячий вкус, и в желудке уже будет не такая ядерная бомба. Переходим к следующей теме, это фитотерапия при кашле. И тут у меня будет 2 препарата из китайской фитотерапии, которые называются Лин Ян Цин Вэй Вань и Май Вэй Дихуан Вань. Первый препарат Лин Ян Цин Вэй Вань. Препарат этот сильный, то есть используется при сильных простудах, продается он в медовых шариках.
Это очень высокоэффективное средство, выводит жар и огонь из органов дыхания, что говорит о том, что препарат подходит только при симптомах жара. То есть, когда есть высокая температура, кашель с желтой густой мокротой или даже с кровью, все это говорит о жаре. Препарат этот смягчает горло, подходит при эпидемических лихорадочных заболеваниях, а также гриппе, пневмонии и бронхите. Обладает холодными свойствами, поэтому и подходит при жарких проявлениях кашля. Препарат Лин Ян Цин Вэй переводится с китайского как пилюли с рогами сайгака, выводящими жар из легких. Вот имейте в виду, когда в китайских препаратах есть части животных, в данном случае рога, то это говорит о том, что препарат сильный. Поэтому он хорошо подходит реально при серьезных заболеваниях, при серьезных проявлениях гриппа, простуды, кашля. Препарат нужно принимать по половинке либо по одному медовому шару 1-2 раза в день. И следующий препарат, который подходит при длительном кашле, который уже давно не заканчивается, не прекращается, или при остаточном кашле, особенно после ковида, это препарат Майвей Дихуан Вань. И, конечно, это препарат не СОС-средство, а для того, чтобы прекратить длительный кашель. Я знаю, после ковида очень у многих такая проблема, когда кашель не заканчивается и полгода, и год, и 2. То есть нету сильного кашля, но вот такие вот покашливания есть очень долгое время и ничего не помогает. Вот имейте в виду, в китайской фитотерапии есть такой препарат, который поможет в данном случае, поэтому я сюда его и ввела. Но препарат этот категорически нельзя принимать во время простуды. Мы его принимаем только когда уже выздоровели. Почему? Потому что препарат этот питающий, то есть он лечит через питание легких и почек. Не буду вам объяснять нюансы, это нужно знать уже китайскую фитотерапию на профессиональном уровне. И если вы будете его принимать во время простуды, то вы будете не лечить кашель, а питать патоген. И кашель тогда у вас никогда не пройдет. Имейте в виду, принимать его нужно долго, как и все питающие почки и легкие препараты. Его нужно принимать от 2 месяцев до года и даже больше, представьте себе. Поэтому если вам препарат не помог через неделю, через 2, это не значит, что препарат не работает. Просто растительные препараты помогают не быстро, так что наберитесь терпения. Также его хорошо использовать и при хроническом сухом кашле, и при врожденной слабости легких, то есть, например, когда у ребенка астма, после ковида, я уже говорила, и также хорошо для курильщиков. Если человек курит, то этот препарат можно принимать пожизненно, потому что он каждый день повреждает себе и легких, и почек. Тем более этот препарат достаточно комфортен для пищеварения, он хорошо переносится, комфортен для желудка, для кишечника. И еще раз обращаю ваше внимание, что только после того, как прошло лихорадочное состояние болезни, когда прошла острая фаза болезни, только после этого мы переходим к препарату Майвей Дихуан Вань. На этом у меня все. Я надеюсь, вы будете пользоваться этой бесценнейшей информацией. Я попыталась максимально просто рассказать, особенно про китайские фитопрепараты, потому что, конечно, тут нужны профессиональные знания, чтобы более детально понимать, как они работают. Но, тем не менее, я надеюсь, информация была доступная, полезная. Оставляйте комментарии, ставьте лайки и ждите следующей части видео под названием «Домашняя фитоаптечка». Боже, я, наверное, буду монтировать это 1 000 000 сексиллионов лет.